Так, всем привет. Привезли мне Жигу со стучащим двигателем. Сперва думал, что это распредвал стучит, там коромсло. Потом снял картер. И оказалось, что здесь стучит шатун. И не один, а все 4. Снял одну крышку, промерил я микрометром шейку. И оказалось, что ребята при сборке двигателя немножко тупанули. И вместо 4-го ремонта поставили вкладыши 2-го ремонта. Из-за этого большой зазор и двигатель стучит. Ну что самое главное, двигатель проработал где-то уже полгода. Так и не развалился. Ну сейчас мы поставим туда вкладыши, такие какие должны быть. Ну, капитальный ремонт делать не будем, потому что денег на это нету. Вот так вот. Все, ребята. Всем пока.